друзья, всем привет! Я нахожусь на Черном море. Находится Нептун, Новороссийск. У нас сегодня сильный ветер поднялся. Сегодня у нас 25 августа 2024 год. Вышли на море. Наверное, не знаю, кто-то купается, может кто не купается, потому что сильный ветер поднялся. Возле моря еще сильнее, море вообще штормит. Я не один, взял с собой дочку Сабина, 2 раза, 3 раза кепку улетел. Еле поймали, у нее кепка улетела, поймали 2-3 раза. Вот так, сейчас находимся возле моря. Да, здравствуйте, зрители. Всем привет. Да, друзья, всем привет еще раз. Сейчас покажем море. Отсюда вижу, сильно штормит. Вот так, друзья. Надеюсь, будет интересно. Всем приятного просмотра, подписывайтесь на канал, не забудьте колокольчик, ставь лайк, отдыхайте. Мы начинаем, погнали. Так, друзья, вот так, посмотрите, просто ветер сносит. Сейчас пойдемте, посмотрите светофоры, как шатается, просто жесть. Так вот, светофоры просто шатается. Конечно, сторону в сторону. Вот так вам покажу, чтобы вы видели на самом деле. Да, не знаю, как вы на телефон будете так видно. Даже стабилизатор не держит. Ух ты, вот так, друзья. Не держит стабилизатор, друзья. Вот так. Просто жесть. Смотрите, здесь стабилизатор меня улетает, но сейчас мы посмотрим. Возле моря еще сильнее ветер. Море просто штормит. Есть купающие, даже где-то купается. Вот так вот, сейчас вам покажу. Мы сейчас спускаемся вниз. Вот так вот. Посмотрите, наглядно вам покажу. Вот так штормит море, друзья, и дети даже купаются. Так, видите? Вот так вот, друзья. Давайте ближе пойдемте. Опустимся, пап. Да. Вот так вот. Ну, люди, конечно, пуляют, вот так стабилизатор у меня улетает в сторону, но я не могу выдерживать, друзья. У меня тоже подводная кепка улетела, да? Так. Конечно, это, друзья, жесть. Бату уже убрали, все. Бату убрали, не видишь? Посмотрите, друзья, что ветер сделал. Бату воду убрали, видишь, убрали, все. Так, друзья. Ух ты, возле моря еще сильнее ветер, друзья. Ух ты. Лезь, чтобы кепка не улетела. Да, море вообще грязное, друзья. Грязное море. Вообще, сейчас посмотрите,
поднимает вот это ограждение на потом. Даже поставили бетон, чтобы, ну, не поднимать, но он поднимается, смотрите. Просто счастье. Да, бывающие, конечно, есть. Бывающие, конечно, потому что камеру сносит, не могу. Не могу, хотя камеру сносит. Уйдут далеко не едет. Так, друзья. Я выдерживаю как бы стабилятор, чтобы не улетел. Летает просто грязь, ветер. Море просто сильно грязно. Метр 300 где-то вот дальше видно, что не грязно. Вот посмотрите, море просто грязно. Но бывает, что волна приличная. Так, друзья, вот так, если я не держу, оставляю. Ты не понимаешь, нет. Пойдем и дальше, друзья, посмотрим. Купается, кто не боятся. У меня кепка тоже вылетает, просто вылетает. Посмотрите, люди, что видят. Значит, дети. Никто не боятся. Просто сносит, друзья. Вот мосту убрали, потому что собрали, получается, потому что такой ветер, друзья, смотрите, ограждение, которое ставили, сносит. Так вот. Пойдем дальше. Так, друзья. Видите, море по-серьезному шляпит, но если кто купается, если вообще никто не купается. В общем, вот такие вот дела. Сейчас мы, друзья, вышли, немножко прогуляемся. Такой ветер даже не сильно не можем гулять. Потому что неприятно вот так гуляешь. Будет вас со всех сторон. Поэтому не очень хочется. Мы вышли, просто немножко прогуляемся и все. Ух ты, тут на видно какой-то спорт. Сейчас покажу вам. Так, друзья, море штормит по-серьезно. Ну, там дальше видят, что люди не купаются. Вот так вот. В общем, вот такие вот отдыхающие не очень, да? Но покажу, отдыхающие не очень, друзья. Так вот. Так, пойдем дальше. Посмотрим, новинки какие-то здесь сделали, друзья. Здесь смотрите, какие декорации сделали. Просто мотиватор дает занимающим. Я первый раз вижу. Это, наверное, недавно сделали или что? Здесь можно спортом заниматься. Вот смотрите, какие тут спорт. Спортивных товаров. Смотрите.
красиво сделали, то есть рисовали. Сейчас вот так покажу вам дальше. Вот здесь, смотрите, тренажеры здесь поставили такие. Евроспорт, есть магазин, спортивный товар, герой-десантник. Вот дети занимаются, молодцы. Вот посмотрите, хорошие, уважаю, вот там пацан бьет. Груша стоит, и вот такие вот, давайте ближе пойдем. Здесь скамейка можно посидеть. Покажи, что на что способен. Покажи, на что ты способен. Или забыли. Вот так, друзья. Здесь спорт. Вообще спортзал сделали. Возле моря просто занимайся. Сколько надо. Покажи, да, себе. На что ты способен. Вот так, друзья. Как видите, вот так вот у нас Новороссийск. Иногда вот так штормит море. Так, пойдемте дальше. Так вот. Здесь бесплатно, по-моему, да? Да, бесплатно. Я не знаю. Так, пойдем дальше. Что там собака братуха? Спаться пришел. Смотрит нам. дальше кто-то там. Сегодня банан. Все детские развлечения убрали. Морские прогулки вообще запрещено. Вот так даже посмотрите. Банан, таблетка в сторону, потому что сносит сад. Так, друзья, вот такие вот дела. Здесь тоже сделали красивое место. Так, вот, друзья, у нас бывают сложные моменты сейчас. Так, посмотрите, какие красивые места, друзья, сделали. Бунгали. Просто сносят, не могу снимать. Просто в сторону лежит камера. Так, давай тут не будем. Просто сносит, друзья, стабилятора, я не могу удерживать. Море просто штормит.
мужик пошел купаться. Я думаю, что не стоит, но он все равно. Опа. Пойдем и дальше. Так, вот тоже собрали. Просто сносим за так, здесь начало люди купаются. Камера у меня очень грязная, наверное. Тут купаются, друзья, люди. Вот так вот, смотрите. Вот так вот. Да. Насколько мог, друзья, я снимаю, но я думаю, что пойдемте. Море штормит посередине. Так уже люди отдыхают, спят. На бунгало кайфуют все. Вот так вот. Да, сделали красиво Нептун. Так, дальше уже отдыхающие. Так больше. Да, море, конечно, здесь очень чисто. Идем так вот. Смотрите. Сейчас здесь тоже. Так вот, смотрите. Сабина убегает сейчас. Придешь на море прямо. Так, друзья, отдыхаешь. Ух ты! Вот это волна, друзья. Сейчас умники выходят, скажут, это не волна, это не сильная волна. Есть такие умники. Сейчас выходят на комментариях, пишут. Это не волна, друзья, молодцы. Сабина, иди сюда. Да, конечно же, знаете, просто вообще не надо рисковать, потому что какие погоды можно улететь просто.
прогулялись. Надеюсь, вам интересно. Вот так море штормит. Ну, люди, если кто отдыхает, купается, кайфует, лето продолжается, 24 год. Так, друзья, в общем, надеюсь, вам интересно. Мы вначале домой, потому что надо домой. По делам еще. Вот так, друзья. Всем пока и прощаемся. До новых встреч. Берегите себя, ваши близкие, здоровы. С вами Сабина. Всем пока-пока. Увидимся, друзья. Подписывайтесь на канал, забудьте ставьте лайки, пишите комментарии. Увидимся, не прощаемся. Всем пока. Так, друзья, с пляжа выходим потихоньку, потому что уже возле пляжа сильный ветер. У меня стабилизатор даже не слушается. Так, туалет возле моря, друзья, 40 рублей. В другую сторону сносим, потому что сильный ветер поднимается. А мы уже домой собираемся. Так, друзья, такие вот дела. Иногда ветер сильно поднимается, поэтому невозможно гулять. Я поэтому не один. Так, друзья. Так вот, друзья. Это ты не можешь играть. Это ты не можешь играть. Надо научиться. Люди все равно идут. Так, здесь бассейн. В общем, вот такие вот дела. Всем пока. Вот так вот, друзья. Здесь бассейн. Даже люди. Никто не купается, все на море. Так, друзья, мы отправляемся